В Белевской сельской библиотеке я работаю 5 лет. На сегодняшний день у меня 128 читателей. Входят деревни Клюшникова, Туменичи, Белева. Читатели очень активные, читают книги, журналы, газеты. Также к каждому празднику мы проводим мероприятия в библиотеке. С детками мы развлекаемся, проводим игры какие-то, викторины. Со взрослыми обсуждаем какие-то рецепты, кто-то делится рецептами своими, кто-то какую-то статью прочитает интересную, обсуждаем. Так и проводим время.